Всем привет! Вы на канале Драконий ПС Лайк. Я уже давно не снимала видео, потому что был Новый год, и я также обещала снять про подарки, подарки попозже чуть-чуть. Завтра мы едем в горы, и я попытаюсь чуть-чуть поснимать об этом, как мы едем там. И сегодня я покажу, мы сегодня будем жарить шашлыки, и покажу, как мы разведем костер. И еще познакомлюсь с моим одним животным, которое охраняет мой дом. Ну, пойдемте. В огород. Там мы разводим костер. Вот вход, вот это гараж. Здесь как бы ест мое животное. Я потом расскажу попозже, кто это. И здесь как бы спит на матрасике. Здесь не видно из-за вспышки. Матрасик здесь, где вспышка. Здесь вообще так ничего не видно. Короче, здесь матрасик. Мешочки, велосипеды. Чё? Кого? Кого? Тачку. Зачем тебе канал? Кто? Да ни в чем просто. Едем. Это был мой папа, он разводит костер. Эта тачка очень старая, мы ее просто используем, чтобы привезти дрова с конца огорода. И, кстати, куда подевалось мое животное? Вот мое животное, это собака. Немецкая овчарка, но ее плохо видно, я ее попозже позову, когда разведу. Вот это вот наш огород. Тепличка такая, колодец, с водой. Оттуда берет воду, сюда сливает тоже. Вон моя Багира, плоховато видно. Вон ее светящиеся глаза. Вот она. На видео ее глаза светятся всегда. Да и даже по-настоящему ее глаза светятся. И вон деревья, всякие, куча дров. Вот, куча дров. Из-за того, что мы спилили дерево, которое на улице было, и было вот такая куча дров. Это сейчас поближе подойду, просто плохо видно. Вот эта куча дров, вот это вот кученция дров, из-за того, что мы спилили дерево на улице, потому что оно доставало до проводов. И нас ругали, потому что могло случиться замыкание, мы его спилили. Теперь там просто пень какой-то. Вот мы прошли самый конец огорода, а здесь у нас были утки. Как холодно, потому что холодно, мы их отвезли перевезли в курятник, потому что там есть крыша. Здесь крыши нет, просто такой навесик. Даже не видно этого навесика. Синенький такой. Но на видео не видно. Он отражается. Вот сейчас мы поставим тачку к двери. У нас есть другая, просто она мокрая. Но это такая старенькая уже. Деревца. И вот, видите, вот этот оранжевый огонек. Там далеко-далеко за огородом. Там жгут костер. Сейчас очень большой он разгорелся. Я просто вижу, что он большой. Мы пойдем посмотрим. Там заброшенный у нас дом, там живут наши соседи. Не знаю, если можно увеличить. Вот, увеличение там. Вот. Я увеличила камеру. Здорово. Вон, как костер уже больше на видео становится. Здесь такой колодец. Еще один. И там дом соседей уже. Все, это максимальное увеличение. Здесь мы удобрили вилочками, чтобы... Это, кстати, малина. Чтобы малина холодно не было. Вот костер. Сейчас я замолчу. Это у нас бассейн.
как я снимаю со вспышкой, папа думает, что я как бы фонариком свечу. Без камеры. Но я снимаю, поэтому не догадается, что я снимаю. Ну, говорить я на камеру не буду. И он обжегся, кстати, сейчас. Ну, смотрим отсюда, если видно из-за белья. А, нет. Как вы видите, ничего не видно, потому что там белье. Поэтому мы перебираемся в другое место, поближе чуть-чуть. Иди сюда. Багирка. Баги, не прыгай на меня. Вот это наша собака. Ой, собака умненькая. Да? Ой, в нос. Носом в камеру не тычь. Носом не тычь. Носом не тычь ты. Прыгал ко мне. Я тебя освещу. Это была наша собака. Костер. Огромный костер. Все, мы идем обратно уже. Папа даже не заподозрил, что я снимала, но я все-таки снимала. Я же хитрая. Ну, всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами была Пес Драконика. Всем пока-пока от меня и от Багиры. Кстати, мою собаку зовут Багира. Пока, своими светящимися глазами говорит. Ну ладно, всем пока-пока.